К вам, о святые все, яко путеводным светильником, деяньми своими осветившим путь небесного восхода, аз многогрешный смиренно колено сердца моего преклоняю и из глубины души взываю. Умолите о мне человеколюбца Бога, да не попустит мне еще блуждати по распутиям греха, но да просветит мои ум и сердце светом благодати Своей, и яко да тою озаряем и подкрепляем, возмогу прочее время земного жития правою стезею непреткновенно прийти и ходатайством вашим к преблагому Господу сподоблюся, по не в мале причастник быти духовные ваши трапезы в небесном чертозе Царя Славы, ему же с обезначальным его Отцем и Пресвятым Благим и Животворящим Духом буди слава, честь и поклонение во веки веков. Аминь. Боже святый, и на святых почивая, Тресвятым гласом на небеси, от ангел воспеваемый, и на земли от человек во святых своих хвалимый, давай святым Твоим Духом, кому ж да благодать по мере дарования Христова, и тою поставивы церкви Твоей святей, о вы уба апостолы, о вы же пророки, о вы же благовестники, о вы же пастыри и учители, их же словом проповеди, Тебе самому действующу вся во всех, мнози совершишася святии, в коем ждо роде и роде, различными добродетелями благо угодившие Тебе, и образ нам добрых подвигов своих оставивши, в радости к Тебе пришедшие, готови суще, в нем же сами искушений быша, и нам на паству емым помогати, сих святых всех воспоминающе и их богоугодное житие похваляюще, Тебе самого в них действовавших восхваляем, и о них благотворение Твоя, дарование быти верующи, прилежно молим Тя, святи святых, дашь нам грешным последовать их учению, житию, любви, вере, долготерпению и их молитвенною помощью, паче же Твоею вседействующие благодатью небесные, с ними сподобитеся славы, хвалящим Пресвятое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа во веки веков. Аминь.